За минувший год доля бедных в России выросла почти в два раза с 22% до 39% и дошла таким образом до уровня 2009 года. Для сравнения, до конца прошлого года количество бедных в стране только уменьшалось. По данным ЦИОМ, в уходящем году заметно сократилось число граждан, которые могут свободно купить одежду или еду, однако испытывают трудности при приобретении мебели или бытовой техники. Впервые за многие годы цены на недвижимость в России начали снижаться. По данным Росстата, стоимость одного квадратного метра в новостройке подешевела на полтора процента, на вторичном рынке на два с половиной. По мнению специалистов, в ближайшее время повышение спроса на квартиры не ожидается. Основная причина нынешней ситуации – снижение покупательской способности. У россиян осталось два дня на то, чтобы сохранить накопительную часть пенсии. Продлевать срок перевода будущей пенсии из пенсионного фонда в негосударственные фонды правительство не намерено. Проще говоря, с 1 января 2016 года такие россияне останутся без накопительной части. 22% отчислений будут поступать на страховую часть и далее формироваться в баллы. Сколько будут стоить эти баллы на момент выхода на заслуженный отдых остается неизвестным. По программе ⁇ Безопасный город ⁇ в Набережных Челнах будет установлено более тысячи видеокамер. Система наблюдения появится в жилых домах, объектах социального и культурного назначения и в местах массового скопления людей. Все дома города будут подключены к данной программе до конца 2016 года. Напомню, проект ⁇ Безопасный город ⁇ был запущен в Набережных Челнах в феврале 2015 -го года.